Рекс Пель. Милетина. Вот тут этот дикий пляж кусочек. Ну, мало очень людей, мы здесь одни, в принципе. Одна наша компания, вот девочка прошла, за час первая. Нет, я говорю, что мы на пляже на диком в Милекино, что никого нет. Вот только рыбак местный, овчарка, Рекс. Ну, ее хозяйка, но она не хочет сниматься. Вот, Рексик, ты что принес? А? И стричь первый, да. Я согласна. И стричь первый. Улыбайтесь, Леонид Иванович. А что улыбаться? Плакать нужно. Ну ладно, не будем плакать.